Охуеть. Который можно посмотреть в кинотеатрах Украины, а также источник интерфакса в диспетчерских службах Московского авиаузла называет некие проблемы с оборудованием в аэропорту. В Твиттере опубликовано предупреждение о возможной задержке вылетов из-за облачной погоды. Цитата: «Погода не радует не только в Лондоне, где...» Есть. Блять, что, не видишь, что ли, нахуй? И что? Давай нахуй. Чего? Туда, туда, туда. Туда. Самый умный. Ну. Да. А ты самый умный, я смотрю. Ну, все, видишь, стоят. А что? Наверное, жена рожает, да? Да. Ёпт, где? Покажи. Понятно? Непонятно.